Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Благо.
послан быстрящий Богородице, радуйся, як-то Бог Слово, воплощашеся в утробе я, и мы грешные, прославляющие явление чудные иконы я, и божественного младенца Спаса Христа, с умилением вопием благодатней. Радуйся, Бога избранная в отроканице, радуйся, Мать Божия, радуйся, Царице небесей и земли, радуйся, Светлая Церкви небесные и земные украшения, радуйся, Ангелы чтимая, радуйся, певаемая от Серафим, радуйся, Светлое пророческое сбытие, радуйся, апостолов похвало, радуйся, мученическое исповедание, радуйся, преподобных венче, радуйся, праведных веселье, радуйся, грешных упование, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Видяще все непорочное, с высоты небесного жилища своего, и держи сыном твоим в славе пребываешь, скорбь рабов твоих новопросвещением граде, яко гневно ради Божие посещение, вера Христова поругаема бывает агаринским зловерием, благоволилась явите икону свою, чудесы ее прославляющие, да утверждаемые знамени твоей благодати, христолюбивые люди верно вопиют Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Разумение трекратного явления Богоматери, мудрая траковица ищущая, тече ко властям, поведающим им дивные явления и грозное прещение, мы же, девящиеся свыше данному от раковицы в разумлению, благоговейно вопием к преблагословении. Радуйся с нами, детей, хвалу Богове совершающая, радуйся тайны благодати Божией юным открывающая, радуйся неверных сомнительное слышание, радуйся верных известная похвала, радуйся молнии неверных устрашающая, радуйся славою чудес твоих верных смыслов озаряющая, радуйся агаринского зловерия в обличении, радуйся гордыни их низложение, радуйся веры христианские в утверждение, радуйся почитание святых икон освящение, радуйся скорбь нашу радость претворяющая, радуйся несомненною надеждою нас увеселяющая, радуйся заступница усердная, рода христианского. Сила Вышнего, благодатью Богоматерью мудри, и укрепи отроковицу к исканию многоценного Божия дара, и та с верою дерзающая, Господи, приступи к труду, и скрытые в земле обретши сокровища святые иконы Богоматери, радостно возопи к Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Имеюще благоутробное промышление о новопросвященных людях града Казани, от пречестные твои иконы дохи чудес источилась и владычицы, слепым телесными очима зрение подавающие, омраченных же душевно, светом богопознания благочестия озаряющие, девствующим под осенением твои иконы пристанище небурное дарующие, сего ради зовем те. Радуйся явлением икон.
повстанье отгоняющая, радуйся лучами чудес всех просвещающая, радуйся слепых прозрение, радуйся омраченных смыслом просвещение, радуйся слава православия, радуйся тихое пристанище ищущих спасения, радуйся Мати целомудрия, радуйся по крови и ограждение детства, радуйся ею жильниковствует все множество верных, радуйся ее же ради рыдает демонское полчище, радуйся все христиан вожделенная помощница, радуйся всех скорбящих радости, радуйся заступница усердная, рода христианского. Бурю смятений и крамолы врага воздвигнутую в стране нашей утолите чащайся, блаженный Армаген, списатель чудес твои, о Богомате иконы, слезно пред нею молящийся, и видев яко воинску православному, в щит и победное знамение твоей икона даровася, верою укрепляемой до конца живота своего, вопияше Богу, аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Слышавши, православные воины, откровенную преподобным Сергием, святителю Арсению тайну, яко предстательством Богоматери, суд об Отечестве нашем, приложен на милость, икону Богоматерню, яко знамя победное, приимше, исхитиша Матерь городов русских из рук супостат, и возопиша заступницы христиан. Радуйся, Мати Бога Вышнего, радуйся, яко за всех молишь и Сына Твоего Христа Бога нашего. Радуйся, яко всех творишь, и спастися в державный Твой покров прибегающим. Радуйся, заступница всех сущих скорбях и болезнях. Радуйся всем молящимся, сокрушенным сердцем, пред причистым Твоим образом болезная дарующая. Радуйся избавлению совсем невозвратно надежду и мощим натя. Радуйся, тихое и доброе пристанище, радуйся, скорая помощница, радуйся, готовый и теплый по крови спасения, радуйся, источающая нам неоскудные милости, радуйся, притворяющая на помощь, радуйся, избавляющая от всех бед, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Богатечная звезда, явися Твоя Богоматерь икона, всю страну российскую обтекающая, лучами чудес Твоих осиявающая всех блуждающих по морю страстного жития, мрак печали и мглу всяких недуг и скорбей прогоняющая, и наставляющая на путь спасения с верою к Тебе притекающих и вопиющих Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя! Видев царь Петр, яко от святой иконы Богоматерни, благодатью Божию содеваются многие чудеса, приемлет ее в путеводительницу воинству своему, и в день брани насвеев в щит и покров, и победив до конца врага помощью Богоматери,
тем камень совершенный в основании нового царствующего града положи, икону же твою чудную, яко освящение, яко щит и ограждение, в сердце града постави, сего ради вопием причисти. Радуйся, жилище и доме Христа Бога нашего, радуйся, вместилище неизреченные Его славы, радуйся, граде одушевленным пресноцарствующий, радуйся, палата приукрашенная, радуйся, радуйся, града Фенесий, радуйся, непобедимая христиан, бедохранилище и предградие, радуйся, церкви православной я похвалу, радуйся, русской земли утверждение, радуйся, Христа любимого воинства помощнице, радуйся, врагов одоление, радуйся, от бед избавление, радуйся, матерними твоими щедротами всех посещающая, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Предстояще пред пречистым твоим образом архиереи в сословие и все люди, монаси же и мирсти проповедуют госпоже Богородительнице великие твои милости, яко грады ограждаеши, обители покрываеши, веси защищаеши, и ведущая тя воистину помощницу сильную и непобедимую, со слезами приносят те мольбы, да простреших сыну твоему богоносные руки за люди твоя, воеже избавите нас от всех бед и напасти, да благодарнее вопием Богу. Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя! Сиявшее просвещение истинное и отгнавшее древле лесть агаринскую, в новопросвещении стране Казанской, ныне во всех градах российских, светише светом чудес и милости, притекающему с верою к твоей иконе, цельбоносней, скорбей избавления, недугов исцеления, и радости всякие исполнения приемлют, вопиющие тебе усердно. Радуйся, неистощимый источниче святыни, радуйся, многотекущая реко божественные благодати, радуйся, грешным с Богом примирение, радуйся, грехов наших очищение, радуйся, благочестие наставнице, радуйся, в добрых делях утверждении и помощи, радуйся, добрые обеты приемлющая, радуйся, благим намерением способствующая, радуйся, злые начинания разрушающая, радуйся, вражие козни расторгающая, радуйся, скорая человеком помощнице, радуйся, милость сугубо нападающая, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Хотящу народу православному исповедайте милости преблагословенные царицы неба и земли, и по силе благодарственное принести о избавлении его от нашествий наплеменных, дивному храму, созданному в честь причудной иконы, победное в дар принесе, да все памятующие милость Богоматери,
спасши град сей и страну, выну воспевают Богу благодарными усты. Аллилуйя! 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 Стольному граду России, святая икона Твоя, Богоматерь, воистину явися, благая Дигитрия, яко же древле Цареграду, к Тебе во прибегают люди, помощи Твоя, на начало пути дел своих просяще и благодарственное приносяще моления пред пречистую икону Твоею за избавление от скорбей и напастей, Тебе помощницу и заступницу крепкую ведаю, тем же благодарственного пием Ти. Радуйся, российские страны покрови, радуйся, православие в ней ограждение и утверждение, радуйся, несокрушимый щите воинов наших, радуйся, броне их неуязвимая, радуйся, козни врагов обличающая, радуйся, яко паучину их растерзающая, радуйся, нечестие обличение, радуйся, крамолы разрушение, радуйся, юных от заблуждений исправление, радуйся, старцев утешение, радуйся, души вредных учений низложение, радуйся, души полезных знаний дарование, радуйся, заступница усердная, рода Христе Анского. Странно и сомнительно неверующим слышите, как от иконы Твоя токи благодати истекают, воня животное благоухает. Мы же верующие слову реченному Тобою, Владычице, к первописанной иконе, с Тобою моя благодать и сила, уповаем, яко сею иконою благодать Твоя выну, тем же благоговейно предстоящим лобызаемью, поклоняемся ей, яко Тебе самей сущей, честь по иконы на первообразное восходит, и Твоя благодать сей иконою знамени и чудеса содевает всем, с верою притекающим к Тебе и вопиющим Богу. Аллилуйя! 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 Вся бывши горе к небесным взята, и земных не оставляешь, Богоматерь, священным Твоим предстательством, и бышемо матернее дерзновение ко Христу Богу нашему, тем же утверди в мире глубоце православное житие, и вся полезная всегда даруй рабом Твоим, да величающе воспеваем Ти. Радуйся, невместимого вместилище, радуйся, осененной силою Вышнего, радуйся, прозявшая глаз небесный, радуйся, мир весь души погубного глада избавшая, радуйся, выну ходатайствующая за род наш, радуйся, яко много может молитва Твоя пред Сыном Твоим и Богом, радуйся, всех нас при кресте Сына Твоего усыновившая, радуйся, всегда матернюю любовь нам являющая, радуйся, ходатайца вечным благ, радуйся, ибо времени жизни полезное нам подающая, радуйся, известное прибежище нашего
все скорбных обстояниях. Радуйся, несомненное утешение в печали. Радуйся, заступница усердная, рода христианского. Всякого естества ангельского превыше явилась еси, Пресвятая Дева, Богу возочала еси плотью, невместимого всеми вместила еси во утробе Твоей, на руках носила еси носящего весь мир дланью, тем же яко честнейшую херувим и славнейшую без сравнения серафим, величающий Тя вопием о Тебе, Богу, Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Витие многовещанные, яко рыбы безгласные, видимо Тебе, Богородице, недоумеет бы всяк язык, благохвалите Тя по достоянию, изумевает ум петь Тя, Богородице, Абаче благая суще, прими от нас архангельский глас Тебе вопиющий. Радуйся, благодатная, радуйся, яко Господь с тобою, радуйся, благословенная в женах, радуйся, обретшая благодатью Бога. Радуйся, родившая Спасителя миру, радуйся, Мать и Сына Божия, радуйся, Родительница вечного Царя, радуйся, израстившая нам плод живота, радуйся, освященная Духом Святым, радуйся, осененная силою Всевышнего, радуйся, верная рабо Господня, радуйся, яко Тя блажа в сироди, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Спасти хотяще многие от находящих зол, скорбей, болезней, чудную икону Твою, Богоматерь, даровала еси. Я же ради слепи прозирают, храми ходят, расслабленнее восстают, беснующиеся исцеляются, земли плодоносие подается, люди от смертоносной язвы избавляются, грады и домы от огня спасаются, тем же прославляющий Бога, дающего нам таковая милости, вопием ему усердно. Аллилуйя! Аллилуйя, Аллилуйя, Аллилуйя! Стена еси, Богородице, стране российсти, градом ограждения и слава, православному воинству на враги укрепление, тем же благодаряще Тя вопием. Радуйся, прославляющих Тя прославляющая, радуйся, ничтущих Тя поздравляющая, радуйся, врагов устрашение, радуйся, от нашествия иноплеменных избавление, радуйся, воинов крепости, радуйся, в дни брани забрало и ограждение, радуйся, в дни мира живоносной саде, увеселяющей сердца верных, радуйся, оружие его же трепещут демони, радуйся, спасительный явлей, умощающий греховные раны кающихся, радуйся, теплое наше упование, радуйся, несомненная наша надежда, радуйся, тихое и доброе пристань.
дарственное приносят Тебе, Владычице, припадающие к иконе Твоей и любезно лобызающую, дев лицы под державным покровом Твоим, тихое и мирное иноческое житие провождающее, и возложивши на Тебя все упование, радостно вопиют Богу. Аллилуйя! Светоприемную свящу, зрим Твою честную икону, Пресвятая Владычице, табо невещественный огонь благодати Твоей я восприемши, и в подобиях я новый возжигает светильники, причастны таярды силы благодатная, и озаряет чудесы, наставляющий на путь спасения всех вопиющих тесицы. Радуйся, невеста ненебесная, радуйся, Богу избранную от Руковицы Мати Деву, радуйся, добрая наставница непорочного детства, радуйся, хранительница ревнующих о чистоте, радуйся, жертв похвалу, радуйся, дев величание, радуйся, вдов заступление, радуйся, сирот презрение, радуйся, нищих питательница, радуйся, нагих одеяние, радуйся, печальных утешение, радуйся, скорбящих веселье, радуйся, заступница усердная, рода христианского. Благодать дати, восхотевши, почитающим Тебя с любовью, Богородительнице, присущую Тебе силу благодатную, оставилась и во святых Твоих иконах, ибо божественная благодать с пребывающей тем иконам знамения и чудеса выну содевает, и душевных, и телесных недуг, исцеление всем с верою приходящим подает Твоими богоматерними, непрестанными к Богу молитвами, а вопиющих Ему. Аллилуйя! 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 Поющие Твоя чудеса, бывшие в древние настоящие времена, хвалим Тебя, яко живоносный источник благодати, яко неистощимую реку чудес, яко бездну милости и щедрот, и все упования по Бозе возлагающие на Тя, и в сей, и в будущей жизни, прославляющие Тя вопие. Радуйся, христиан, непостыдное упование, радуйся, верных, спасительное прибежище, радуйся, ненадежных надеяний, радуйся, отчаянное спасение, радуйся, Пане, умывающая совесть, радуйся, росою оживляющая души, радуйся, болезни, врачество скорое и безвестное, радуйся, от всех бед быстрое избавление, радуйся, утешительница во всякой скорби, радуйся, из глубины погибели спасающая, радуйся, отрада в день смерти, радуйся, единая надежда и по смерти, радуйся, заступница усердная, рода христианского.
лучше всех святых святейшее слово, прими ныне малое сие моление, и величие ради благости Твоя, и бездны щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошение наше, подавающее телу здравие, души спасение, избавляющее от всякие нужды и печали, и Царствие Небесного наследники сотворяющие, всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя! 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 У Всепетая Мати, родше всех святых святейшее слово, прими ныне малое сие моление, и величие ради благости Твоя, и бездны щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошение наше, подавающее телу здравие, души спасение, избавляющее от всякие нужды и печали, и Царствие Небесного наследники сотворяющие, всех верно вопиющих Богу. Аллилуйя! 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 О Всепетая Мати родшая всех святых святейшее слово, прими ныне малое сие моление, и величия ради благости Твоей, и бездны щедрот Твоих, не помяни множество грехов наших, но исполни во благих прошений. Як-то Бог Слово, воплощавшееся в утробе я, и мы грешные, прославляющие явления чудные иконы я, и Божественного Младенца Спаса Христа, с умилением вопием благодатней. Радуйся, Богу избранная в отроканице, радуйся, Мать Божия, радуйся, Царице небеси и земли, радуйся, светлые церкви небесные и земные украшения. Радуйся, ангелы чтимая, радуйся, певаемая о Серафим. Радуйся, светлое пророческое сбытие. Радуйся, апостолов похвало. Радуйся, мученическое исповедание. Радуйся, преподобных венче, радуйся, праведных веселье, радуйся, грешных упование, радуйся, заступница усердная, рода Христе ласкаго. Избрани от всех родов заступница, рода Христе ласкаго, покровом своей я благо.
премудрость в онме, прокимен глаз четвертый, помяну имя Твое во всяком роде и роде. Помяну имя Твое во всяком роде и роде. Отрыгну сердце мое слово благо, глаголю аз дела моя Цареве. Помяну имя Твое во всяком роде и роде. Помяну имя Твое во всяком роде и роде. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко святый си Боже наш, и во святых почиваешь, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утвержении силы Его. Всякое дыхание да палит Господа. Всякое дыхание да палит Господа. И усподобитесь нам слышанию святого Евангелия. Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость прости, услышим святаго Евангелия, мир всем. И Духови Твоему. От Луки, святаго Евангелия, чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Иди в горнее с отщанием во град Иудов, и в ниде в дом Захарин, и целовая Елисавет, и бысть яко услыша, Елисавет целование Марина, взыграся младенец во чреве я, и исполнися Духа Святой Елисавет, и возопи гласом велием и рече, благословенна Ты в женах, и благословен плод чрева Твоего, и откуда мне сие, да приди, Мати Господа моего, ко мне, сибо якобы из глаз целования Твоего во ушию моею, взыграся младенец радощами во чреве моем, и блаженно веровавшая, яко будет совершение глаголами от Господа, и рече Мариам, величит душа моя Господа, и возрадовайся дух мой о Бозе спасе моем, яко презре на смирение рабы своя, себо отныне ублажат мя в сироди, яко сотвори мне величие сильный и свято имя Его. Прибыть же морям с нею яко 3 месяца, и возвратися в дом свой. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Нема мы иные помощи, нема мы иные надежды, разве Тебе, Владыче, Тебе надеемся и Тобою хвалимся, Твои боясь мы, раби, да не постыдимся. Ко Пресвятей Владычице, Деве Богородице, помолимся. Пресвятая Богородице, спаси нас. О Пресвятая!
Госпоже, Владычице Богородице, со страхом, верой и любовью, припадающе пред честной иконою Твоею, молим Тя, не отврати лица Твоего от прибегающих к Тебе. Умоли, милосердная Мати, Сына Твоего и Бога нашего, Господа Иисуса Христа, да сохранит мирную страну нашу, да утвердит Церковь свою святую, да незыблемо соблюдет ее от неверия, ересей и раскола, неимовой войны и помощи, неимовой надежды. Разве Тебе, Пречистая Дева, Ты бы си, всесильная христиан, помощница и заступница, избави всех с верою Тебе молящихся от падений греховных, от навета злых человек, от всяких искушений, скорбей, бед и от напрасной смерти. Даруй нам дух сокрушения, смирение сердца, чистоту помышлений, исправление греховной жизни и оставление прегрешений, да все благодарны, воспевающие величие Твое, сподобимся небесного царствия, и там со всеми святыми прославим пречестное и великолепое имя Отца и Сына и Святого Духа во веки веков. Господи, помилуй, Господи, помилуй.